Котята, случилось страшное. На прошлой неделе я была шокирована неожиданной новостью о том, что моя подруга, певица Максим, вынуждена покинуть сцену из-за проблем со здоровьем. Так, Валерочка, здесь заставочку ставим. Молчусь, видать, на пол, на небо, там, где звезды, рассвета, говорят делами о любви. Там бегу, конечно, встречу, разревусь и не замечу, как тянут губы, руки не мои. Заткнись, я сказала, урода кусовая. Котята, извините, психанула слегонца, потому что понедельник день тяжелый. Какой день недели, блядь? Понедельник, правильно. В последнее время певице Максим не раз приходилось отменять запланированные концерты из-за недуга. В Вологде, Анапе, Краснодаре, Мухосранске, Пиздодрищенске, везде эти концерты были отменены. И даже певица Максим не смогла присутствовать на дне рождения, который 10 июня организовал ее фэн-клуб. Сенсация, у певицы Максим есть фэн-клуб, Валер. Заткнись, а. Поняла. Причиной недомогания стали проблемы с сосудами головного мозга, вызвавшие у врачей серьезные опасения за жизнь артистки. Именно специалисты настояли на том, что певице Максим срочно необходим отдых. А я тебе всегда говорила, сосуды надо чистить, да? Валер, наливай. Это было летом, было так прекрасно. Началось все это, как в волшебной сказке. Вместе улетели, небо голубое. Обо всем забыли, были мы с тобою. Где-то летом звезды нам улыбались. Где-то летом наши мечты сбывались. Где-то летом звезды нам пели песни. Где-то летом были с тобою вместе. Валера, где мы наливать? Оп-оп-оп! Осложнения со здоровьем у певицы Максим начались достаточно давно. Несколько месяцев назад перед выступлением ей стало хуевато. Началось сильное головокружение, боль, шум, понос. До этого подобное уже случалось, но обычно дома, полежала, посрала и прошло. Даже не жаловалась. Тогда же пришлось обратиться за медицинской помощью, вернувшись в Москву, пройти обследование в клинике. Тогда-то и были диагностированы серьезные проблемы с сосудами, вызванные, скорее всего, утомлением и недотрахом. Мне же всегда хочется все успеть. И с дочками время провести, и музыкой позаниматься, и сексом, и ночной монтаж клипа проконтролировать, а подъем, как правильно, ранний. Простите, раз только праздников было, пенальти. Не пенальти. Ой, господи, гол, не гол, за гол, под гол, бля. Поэтому меня не было неделю, понятно, будут вопросы, быстро ротики подзакрывали свои. Сидим молча. Светлана Леопольдовна, жива-здорова, все нормально. Просто футболку и мою, блядь. Некогда мне сидеть тут с вами на ютубе, блядь. Так, Машенька Жаворонок, еще тот завтракать без мамы категорически. Это что за хуйня вообще, Валер? Сейчас певица Максим собирается пройти повторное обследование и сдать все необходимые анализы. Поводов для сильного беспокойства нет. Я долго откладывала момент, не придавала симптомам значения, но сейчас намерена плотно заняться своим здоровьем, ибо я уже не молодая и скоро пора на покой. А так как продлили пенсионный возраст, то пиздец. Так, все свободное время проводить с детьми я планирую. Недавно артистка призналась, что мечтает вновь отправиться на Алтай. Блять, ждут тебя там, ага. Ездила туда несколько лет назад. Эти горы невозможно сравнить ни с какими другими. Красота невероятная. Валера, наливай, скучаю, хое мое. Все, Максим, давай, иди спать, иди, блять, уже чисть сосуды. Котят, ну такая вот нереально трешовая новость. Певица Максим стала хуеватенько. Хуеватенько засорились сосуды. А потому что не покупала Светланы Леопольдовны компот. Свет, заткнись, а, Свет. Валерочка, сейчас ты сам как бы подзаткнешься, да, сейчас я подожди, сейчас я, блин, проснусь, я тебе устрою. Котят, люблю целую. По традиции жду от вас лайки, дизлайки, подписки. Я не с вами не прощаюсь, мои маленькие уроды, мои маленькие гомункулы. Я еще обязательно сегодня к вам приду, да-да-да, потому что у меня накопилось дохуя новостей. Котятки, сейчас будет песенка, как всегда будут танцы. Всякие безбашенные люди сейчас будут дарить вам хорошее настроение. Танцуют все! Как в красивой сказке в жизни так бывает. Встретились и больше мы не расставались. Чтобы быть счастливым, нам немного надо. Просто ты сегодня будь со мною рядом. Где-то летом звезды нам улыбались. Где-то летом наши мечты сбывались. Где-то летом звезды нам пели песни. Где-то летом были с тобою вместе. Где-то летом звезды нам улыбались. Где-то летом наши мечты сбывались. Где-то летом звезды нам пели песни. Где-то летом были с тобою вместе. Давай, давай, давай. Где-то летом звезды нам улыбались. Где-то летом наши мечты сбывались. Где-то летом звезды нам пели песни. Где-то летом были с тобою вместе. Наливай, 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 наливай.